как зовут твою кошечку? Меня зовут Мила. Расскажи, как ты ее делала? Я ее сделала из четырех цветов. Голубой, синий, оранжевый и темно-фиолетовый. Еще у меня есть такие некоторые цвета, такие голубой, темный. Есть много узоров. Ну, вот такие, какие-то кружочки. У нас она как будто... У нее такие брови, такие красивые. Ну, все. Мне кажется, она на тебя очень похожа. Молодец. Красавица. Две красавицы. Спасибо.